Рапсодия ветра. Губами прилип к мундштуку волтернист и шлет поцелуй распрекраснейшей лире, чтоб плавали звуки послушно вверх-вниз в ее акустическом мире. Рапсодию ветра волторно поет немного простуженным тембром и даже чуть-чуть хрипотцой отдает при тактах синкопного темпа. И все, что вокруг захватило собой негромкая магия звука. В задумчивость нот погрузился собор, и вместе с ним наша округа, и солнце как будто сменилось в лице, заслушавшись медной волторны. Но кто же выводит бесплатно концерт? Чудесные звуки задорно плывет над рекой музыкальный туман, реальность с собой затмевая. Увы, недоступна практичным умам загадка искусств вековая. И я отвечать не спешу, не берусь назвать, кто играл так искристо. Я выделить полное трио хочу: валторну, маэстро, артиста.